Здравствуйте, с вами канал Аптека Алтая и я, Вадим Федоров, познакомлю вас с самым распространенным симптомом кашель. Мы настолько привыкли к этому явлению, что даже перестали не обращать на него внимания. Но подумаешь, кашлянул. И даже используем в своих выражениях. Например, чтобы привлечь к себе внимание, чтобы перебить собеседника, чтобы выразить какое-то недовольство, восклицание и так далее. Но настоящий кашель является причиной какого-то нездоровья. Существует огромное количество причин, от чего появляется кашель. И чтобы избавиться от него, труднее всего найти эту причину. Одни просто кашлянут, а других раздирает удушающий кашель. И поскольку кашель – это причина нездоровья, то он является очень и очень опасным. Сам по себе кашель – это не заболевание, а симптом какого-то расстройства. Кашель – это реакция, рефлекс организма на любое раздражение дыхательных путей, мешающее проходимости воздуха. А раздражающими агентами может быть и мокрота, и воспаление, и опухоли, и многое другое. Но кашель не всегда является причиной заболевания, а иногда раздражителем внешней среды. Например, если мы практически здоровы, а в воздухе пыль, то здравствуй кашель. В этом случае он является спасительным для чистки, очищения дыхательных путей и легких. Или, допустим, в горло что-то попало, например, кусочки еды. Но в ряде случаев кашель является причиной опасных заболеваний. И если кашель длится более 3 недель, то следует обратиться к врачу, так как он является причиной более 50 заболеваний. И поскольку сам по себе кашель – это не заболевание, то его бессмысленно лечить, его нужно облегчить. Давайте рассмотрим сам механизм кашля. На слизистой гортани и бронхах имеется много рецепторов, которые реагируют на различные раздражители – воспаление, слизь, инородные предметы, пыль, газы. Затем импульсы передаются в головной мозг в так называемый кашлевой центр, который возбуждает кашлевой рефлекс. Но самым частым виновником кашля являются вирусные инфекции. Они могут поражать дыхательные пути от носа до легких, и все это стимулирует кашлевой рефлекс. При кашле в легких повышается давление, и скорость выталкиваемого воздуха может достигать до 80 км в час. Из полости рта вылетают тысячи микрокапель слюны с бактериями, которые взлетаются на расстоянии до 8 метров. И если вы находитесь в радиусе кашля, то бактерии и инфекции могут поразить вас. Кашель бывает сухой, влажный, приступообразный, дневной, ночной, лающий. Сухой кашель возникает чаще всего в начале заболевания. Воспаление раздражает кашлевые рецепторы, но он происходит по сухим слизистым оболочкам. В этом случае он только раздирает, травмирует слизистые оболочки, и кашель становится частым, так как слизистые оболочки раздражены. Получается замкнутый круг. В этом случае лучше сдерживать такой кашель, так как он холостой и не оказывает очищения бронхов, а только раздражает их. Влажный кашель – это кашель с отхождением мокроты или слизи. Бронхиальная слизь нужна для того, чтобы вывести из дыхательных путей все, что мешает дыхательным органам. То есть она защищает наши органы дыхания. Но если ее становится слишком много, то это вызывает кашлевой рефлекс, и она выходит наружу. Так возникает влажный кашель. Но если слизь становится слишком вязкой, то ее трудно откашлять, и она остается внутри, превращаясь в рассадник бактерий. Такой кашель становится неэффективным. В этом случае может развиться бронхит или даже пневмония. И тут главное не запустить процесс и вовремя обратиться к врачу. Многие считают, что если появился кашель, то нужно сидеть дома под 10 одеялами. Но это не так. При сухом горячем воздухе мокрота сгущается и не позволяет откашляться, поэтому чаще проветривайте помещение и делайте влажную уборку. При влажном прохладном воздухе лучше вентилируются легкие, больше попадает в них кислород и кашель становится реже. Также при кашле не рекомендуется принимать средства от кашля, так как они блокируют мокроту и там развивается среда для бактерий и микробов. Если вы откашливаете мокроту, то тут нужно определить ее цвет. Если цвет серый, то это обычная слизистая мокрота без осложнений. Но если у нее желтый либо зеленый цвет, то там, скорее всего, имеется гной. Тут нужно приступить к активному лечению. Если кашель редкий, то это, скорее всего, признак несерьезных воспалительных заболеваний, таких как трахеит либо ларингит. Приступообразный кашель – это уже опасный симптом. Чаще всего он возникает при закрытии бронхов. Во время воспаления слизистые оболочки набухают и сужают просвет бронхов. В легкие попадает мало кислорода, мозг понимает, что бронхи забиты и дает команду прокашляться. Но этого недостаточно, и кашель становится постоянным, а отек не уменьшается. Кроме того, в бронхах скапливается слизь, и просвет становится еще меньше, и возникает обструкция. Человек не может надышаться,
появляется одышка, паника от нехватки кислорода. В этом случае нужна срочная медицинская помощь. Также кашель бывает дневной и ночной. Они отличаются между собой. Тут даже можно определить заболевание. Если кашель днем, то скорее всего это бронхит. Если ночью, то возможно пневмония. А если днем и ночью, то и бронхит, и пневмония. Тут нужно сделать рентген для предупреждения развития пневмонии. Лающий кашель, это как бы такой громкий, как будто в трубу, чаще всего является симптомом ларингита либо трахеита. Также кашель может появиться после того, как вы перемерзли, или наоборот вспотели и побыли на сквозняке, переохладили ноги, выпили слишком холодный напиток. Если это произошло, то не стоит ждать кашля, а срочно принять меры к его предупреждению. Все они сводятся к согреванию, расширению сосудов и улучшению циркуляции крови. В этом случае риск появления простуды невелика. Первое, что нужно сделать, это принять горячий душ или теплую ванну, хорошенько согреться, распарить ноги, одеться в теплую сухую одежду. Обязательно поешьте горячую пищу со свежим луком либо чесноком. Выпейте горячий чай, желательно с медом либо малиной. Если кашель все же появился, то не стоит откладывать с его лечением. Если кашель сухой, то принимайте препараты, расширяющие бронхи и облегчающие отхождение мокроты. Если кашель влажный, то принимайте муколитики для разжижения мокроты и облегчающие ее отхождение. Если ребенок переохладился, то нужно срочно согреть его, дать ему горячее молоко с медом и соком алоэ, или горячий чай с липой, мятой, ромашкой, желательно антисептические леденцы. Затем обязательно растереть его грудину, спину, стопы ног, лучше барсучьим жиром, и тепло одеть его. Если у ребенка все же появился кашель, то не стоит заниматься самолечением, а обратиться к педиатру для определения лечения и назначения препаратов. Дети очень склонны к заболеванию пневмонии, которая проявляется очень быстро и с осложнениями, поэтому все противокашлевые и другие средства должен назначать врач. Итак, кашель – это не заболевание, а симптом заболевания. Название одно, а проявлений много, и соответственно является причиной различных заболеваний. И нельзя просто так прийти в аптеку и сказать: дайте мне лекарство от кашля, так как разный кашель лечится по-разному. И при первых симптомах кашля, либо если вы знаете, что у нас регулярно появляется осенью и весной, когда сыро и холодно, то желательно провести ряд профилактических мер, чтобы легкая простуда не перешла в серьезное заболевание. В нашей аптеке Алтая имеется множество различных препаратов от кашля и простуд, которые зарекомендовали себя как самими покупателями, ну а некоторые мной лично. Естественно, все они привезены с Алтая и основаны только на лекарственных травах, меде, ягодах и продуктах животного происхождения. Ну а все бальзамы, естественно, не на спирту, а на чистой воде. Ну а теперь коротко о каждом из них. Итак, натуральный препарат в капсулах бронхострон. Оказывает профилактику бронхолегочных заболеваний, улучшает дыхание, усиливает секрецию бронхиальной слизи и повышает иммунитет. В его состав входит экстракт пчелиной огневки, который обладает противовоспалительным действием, противотуберкулезным и иммуностимулирующим. Солодка является прекрасным отхаркивающим и противовоспалительным средством. Подорожник обладает жаропонижающим и бронхолитическим действием. Матемачеха – муколитическим и жаропонижающим действием. Ну и чага обладает хорошим противовоспалительным и антивирусным действием. Принимается 2 раза в день во время еды. Медовый бальзам прополин, который улучшает состояние органов дыхания, облегчает кашель, снижает температуру и повышает защитные функции организма. Подходит как взрослым, так и детям. В его состав входит кедровый орех, который является кладезем большого количества витаминов и обладает общекрепляющим действием, плоды шиповника, которые имеют высокое содержание витамина С и замедляют процессы развития инфекций, плоды калины, которые помогают при бронхите, облегчают кашель, снижают температуру, березовые почки, которые являются хорошим патагонным средством, а также мед и прополис, которые укрепляют организм в целом, повышают защитные функции организма и обладают антибактериальным действием. Барсучьи, собачьи и медвежьи жиры с давних времен особо ценились охотниками и лекарями для лечения простуд, для облегчения кашля, для лечения различных бронхолегочных заболеваний и для укрепления иммунитета. Они имеют высокую концентрацию витаминов и биологически активных веществ. Все жиры не только обладают противовоспалительным и бактерицидным действием, но и предупреждают и лечат на ранней стадии пневмонию. Подавляют различные возбудители, например, палочку Коха, это возбудитель туберкулеза легких, а также облегчают кашель, повышают иммунитет и подавляют различные инфекции. Жиры можно принимать как внутрь, допустим, смешать с медом либо с молоком, так и наружно, делать растирки и компрессы.
Если ребенок простыл, начинается кашель, то сделайте компресс из барсучьего или собачьего жира, разотрите жиром ноги, оденьте теплые носки, оберните пледом, дайте на ночь ложечку жира, допустим, собачьего либо барсучьего, ну и на ночь он хорошенько пропотеет, и на утро кашля уже не будет. Антисептические леденцы – это натуральные и вкусные конфеты с кедровой живицей и прополисом. Они быстро снимают боли, покраснения в горле при простудах, облегчают кашель и укрепляют иммунитет. В их состав входит кедровая живица, благодаря высокому содержанию терпена обладает обеззараживающим и антимикробным действием. Кедровое масло – это ценнейший продукт с высоким содержанием витаминов и микроэлементов. Он смягчает горло и создает нормальную микрофлору слизистой оболочки. А также мед и прополис. Берите с собой эти леденцы везде в дорогу и при первых признаках простудах, боли в горле и кашле принимайте их. Ну и еще один продукт нашей аптеки – это соляная лампа. Вы наверняка не раз видели эти светильники, чаще всего они продаются в аптеках либо в магазинах медтехники, но не все понимают его влияние на здоровье. Соляная лампа – это природный экологически чистый продукт из цельного куска гималайской соли, который подарит вам не только мягкий и теплый свет, но и запах свежего ионизированного воздуха и здоровья. При включении солевой плафон нагревается и выделяет отрицательно заряженные ионы, а вдыхание воздуха с отрицательными заряженными ионами укрепляет иммунитет, помогает при заболевании легких, при ревматизме и сердечно-сосудистых заболеваниях. Кроме того, солевой плафон при нагревании оказывает обеззараживающий эффект. Он подавляет вокруг себя микроорганизмы и бактерии. А еще соляная лампа успокаивает нервную систему и улучшает сон. Поэтому лучше ее установите в спальне. И пускай горит она всю ночь. Благодаря низкому употреблению энергии она может работать круглосуточно. Соляная лампа может быть любой формы, ее свойства от этого не меняются. Вы уже сами выбираете форму благодаря своим предпочтениям и интерьеру помещения. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Надеюсь, информация была для вас полезна. Подписывайтесь на наш канал, и вы узнаете много важного и интересного для сохранения и укрепления здоровья. А также задавайте вопросы в комментариях, мы на них ответим. С вами был я, Вадим Федоров, и канал Аптека Алтая. Будьте здоровы и не кашляйте!